Ко преподобному и богоносному Отцу нашему Серафиму помолимся. Преподобнейший наш Серафим, моли Бога о нас. О, пречудный Отче Серафиме, великий Саровский чудотворче, всем прибегающим к Тебе скоро послушный помощниче, во дни земного жития Твоего никто же от Тебе точи не утешен отыде, но всем в сладость быстрый сведение лика Твоего и благоуветливый глаз словес Твоих, ксим же и дар исцелений, дар прозрения, дар немощных душ врачевания обилен в Тебе явися, егда же призвать, а Бог от земных трудов к небесному упокоению, николи же любовь Твоя преста от нас, и невозможно есть исчислить и чудеса Твоя, умножившиеся, яко звезды небесные, себо по всем концам земли нашей, людям Божиим являешься и даруешь им исцеление, тем же и мы вопием Ти, о, претихий и кроткий угодниче Божий, дерзновенный к Нему молитвенниче, николи же призывающие Тя отревай, вознеси о нас благомощную Твою молитву ко Господу сил, да дарует нам вся благопотребная в жизни сей и вся к душевному спасению полезная, да оградит нас от падений греховных и истинному покаянию научит нас, во еже спреткновенно внити нам в вечное небесное царство, и где же Ты ныне в незаходимой сияешь и славе, и там воспевати со всеми святыми живоначальную Троицу до скончания века.